Доброго ранку, Доброго сьогодні у нас у студії Артзалежні люди, і це дуже і дуже приємно. Олена Дощанська та Анна Барвінок організатори всеукраїнського молодіжного мистецького фестивалю Артзалежні народження. Доброго ранку. Доброго. Доброго. Що ви не придумали? Ну Ну, вот как сиділи ми. думали, причем полгода не прошло, как мы думали, и, и трех лет не прошло, собрались с такими же творче-залежными, с нами еще была Юлия Золотницкая и Оля Селевич, и вот мы думаем, пора объединять людей, которые не могут, вот знаете, говорят, если ты можешь не делать, не творить, не де, лучше не делай. А вот мы, мы не можем, чтобы что-то не делать. И решили объединить вокруг себя людей, которые э, творче-залежные во всем, в литературе, в художестве, в музыки и как-то у нас начало это все организовываться, организовываться и подтягиваться люди, handmade, да, всякие, в общем, детское творчество не только нашего города, сначала область пошла знаменка Александрия, Александровка, Светловодск а потом мы начали там из Киева, да, Кривой еще. присылать, да, Кривой Рог, Харьков. Харьков. Из Одессы у нас будет коллектив, э, называется Театр поэзии, принимать участие, да, на Нам самим интересно посмотреть, как они хотят это сочетать. Ну и мы как бы сами организаторы, если взять, вот Юлия Золотницкая у нас пишет, но она еще и поет. Оля Севич, художница, но она, оказывается, еще и пишет. Лена это вообще, вы знаете, в разные стороны личность такая талантливая. Обо мне. Оля еще а, с, э, будет э, гончарным. Да, стиль, ну я к тому, давать. что мы собрались такие, и мы таких же хотим привлечь для того, чтобы и самим с ними дальше работать, общаться, потому что в нашем понятии вот этот фестиваль это первая ступень того, что мы вообще задумали вот это наша четверка, у нас есть план действий дальше. И мы не ожидали, честно, что другие города будут подтягиваться. Мы думали вот под вот своим местным. Ну, 11 червня. Мы еще подтягиваем, <как> у нас уже есть склад людей? Чем можно еще долучаться, если есть такое желание? Смотря в какой локации. В основном уже закомплектованы. Мы бы еще хотели, если есть желающие, это в художники? еще у нас. В принципе, да, у можно. Нас... Буди-арт нам нужен. Нужен спонтанная живопись и... Будіарт, це нужне люди. А в принципі, так. Да. закомплектувались ми ми не далі. Я зрозумів. Тобто, якщо я просто хочу відвідати цей захід, 11 червня об 11.00, я, я йду куди? Козачий острів угу. це на набережній, да, в центрі ага. і. Там целый день будет что-то происходить. Это не так, что будет повторяться каждый час, а все время что-то, что-то разное. То есть в 11 утра мы открываем торжественно, у нас там и детки потанцуют, и танцевальная локация будет, почитают стихи, попают песни. А потом на каждой из локаций будет что-то происходить. Будет батл литературный, импровиз, будет перформанс, театр-резонанс у нас участвует молодежный, будут выставка картин фото выставка, причем тема народжения у нас присутствует. Но рождение у нас в целом как проекта, рождение эмоций, рождение характера, рождение событий. Вот тут вот каждый как-то при... да, да, Очень обширно будут. Очень сколько по ходу участников. Уже у нас? уже ближе к 30, и до сих пор звонят и в принципе, но ну, там же есть пространство. У нас уже нету столиков, я честно говорю, ребята, есть столики, стулья, пожалуйста, потому они что... Они будут выставлять свои работы, да. очень разные, интересные, и будут при этом давать мастер-классы. Мастер да, да, да мастер-классы. Не только, может быть, продавать какие-то товары, а также научиться, взять научиться да. этому мастерству. Да? Солнечный зайчик объединения, они, они, они с нами, соорганизаторы, они занимаются детским майданчиком, где они будут тоже проводить творческую мастерскую. Соломон еще тоже детская мастерская. Они там квест устраивают. Тоже детские будет Игров... игровая площадка, будет фудкорт. Ну, в общем, целый день будет интересно. Ближе часам к четырем у нас выступает одесский театр поэзии на основной сцене. А потом будет концерт Сюрприз от Конц... нас и музыка. А музыкальный концерт. Какая география? Насколько много людей приедут из других городов, или только из нашего города. Ну, Киев в Рих, сказала: да. Из раз. Киева передают работы кривовых ага. светлого. Александровка, Новомиргород, Знаменка, Одесса, uh -huh. обширно. То есть, с 11-й я, так понимаю, планируем мы где-то до 6 до седьмой, правильно? А, а там же вечерний, а там вечерний концерт. При этом очень uh -huh. интересная группа. а при этом музыканты, которые будут на протяжении дня, э, будут джемы. Мы будем uh -huh. импровизировать. Приезжает с Знаменки очень интересный молодой человек, который игр, владеет фортепианной техникой игры на гитаре. Это уникальная техника. Фортепиана, Техника игры на гитаре? Да, это, это вообще очень редкое мастерство, очень сложная техника. Будет молодой человек, который... Перформанс э, музыкальный, когда записывается... Э, Здесь, здесь, и здесь и сейчас под и сейчас, разные да. инструменты, и он тут же импровизирует вот на эти темы. Будет такой музыкальный перформанс с А в конце вечера у нас такие группы интересные, как нахвыли, скотч, кардио, десчулы. Угу. Э -э звонят еще хотят брокеры вжарить, но мы говорим, мы не успеваем, у нас электричество вот вы, вырубят. И концерт закончен. Да, поэтому желающих оказалось на самом деле больше, чем мы. Могли себе представить. Мы изначально даже не ставили срок. Вот мы закрываем набор людей. А потім оказалось, що нужно його закривати кастинг проводити. Чуєте, вже до того ми, ми дійшли. Насправді дуже цікава, унікальна подія. Приємно, що це все безкоштовно, Безкоштовно. Браво. І а це дійсно свято для всієї сім'ї. Там знайдуть собі розвагу і чоловіки, які можуть хардову якусь музику, в тому числі і послухати, і інші варіанти, і жінки, і діти. Тож ну браво, класна ініціатива. Ви збирайтеся частіше. Чуєте? У вас такі народжуються гарні і цікаві проекти. Там да, допомагайте ну, вам. Бінгамі. Мы, будем чаще. Да, мы мы привлек, э, приглашаем партнеров помочь, кто желает э, нам. нужно розсіляти людей, встрічати, как-то кормити. Тобто тут -то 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 треба да. і фінансова допомога, і волонтерська допомога. Якщо Волонтери ви... теж нужны, але да. теж привлеклись люди, які вот, саме ми, ми допоможемо. Да. Чим вам допомогти? Ура! Нам у нас є кому допомагати. Mm. Ну, простір сам, бачите, підхоплює і допомагає вам. І ще раз 11 червня об 11.00 початок на Козачому острові арт завісімиї. Що ви дійсно залежні від творчості, від краси, або хочете якось розважитися і урізноманітнити свої вихідні прикрасно віддихаємо всі сім'єю спасіба? Ми віремося просили вам до побачення.